Итак, ребята, всем привет. С вами Никита. И мы продолжаем играть Трена Сима Волода 2. Поехали, ребята. В этой серии мы научимся управлять электропоездом под названием 72 стока в лондонском метрополитене. Внимание! Welcome to your first day on the Bakerloo line of the London Underground. Here you will be taken through a brief introduction on operating the 1972 tube stock that operate on this line. During this session, you'll be taken through the startup procedure, critical driving controls, and passenger operations at several stations. Хорошо. Head over to the indicated train and climb aboard to get started. Так, я зашел. Ну, так дальше. Take a seat in Кабина. the driver's position. This is where you'll be spending most of your time. Я села. The control switch activates the train for operation. Так, ключ управления. Вот так. The direction selector determines the direction of travel. Так. Установите селектор направления в нейтральное положение. Так. Нейтрально. This train features a combined power brake handle. Установите рукоятку тяги и торможения в положение экстренного торможения. Set the brakes as indicated. Установите рукоятку тяги и торможения в положение отключения тяги и отпуска. Так, нажмите кнопку сброса звуковой сигнализации. Установите рукоятку тяги и торможения в положение реостата перекрестка. Так. Train is now ready to depart. Set the direction selector and apply power to begin moving. Ага. Маневровая. Так. Ага. Coasting is a method used to efficiently maintain speed and reduce component stress and maintenance requirements. Apply a small amount of brake force to achieve a comfortable and safe stop. Используйте рукоятку тяги и торможения, чтобы замедлить поезд. Так. Take a quick glance of the platform to ensure all is safe before unlocking the doors. Открыть двери. Так, я понимаю, Y это открытие левой двери, а U латинская это правая. Но нам нужны левые двери. Так, давай. Так. It's time to get going. Set the doors to locked. Так. Время Train is now отправляться. ready to depart.
Set the direction selector and apply power to begin moving. Добавьте тягет, чтобы начать движение. Ну ок. The next station on the line is Kilburn Park, where we will perform a passenger stop. Так. Слава богу, зеленое горело. Вот сейчас мы в тоннель будем поворачивать. Так. Огни включены. Едем. Apply a small amount of brake force to achieve a comfortable and safe stop. Take a quick glance of the platform to ensure all is safe before unlocking. Открываем правую дверь. Нажимаем У. Повторяю. И открываем правую дверь. Ой-ой-ой. Так. Посадка еще не окончена. Еще не время отправляться. It's time to get going. Set the doors to locked. Так, все. Proceed to the next stop at Maida Vale unguided this time. Продолжайте See how you движение get on. к следующему. Так. Ну поехали. Спереди зеленый. Будем ехать. Так. О. Теперь дальше самостоятельная работа. Так. Ой, как быстро. Уже тьма наступила. Посадка пассажиров. И обязательно добавляем тормозной усилитель, чтобы поезд никуда не поехал. Good work. That concludes all of the basics of operating this train. Ну все, ребята. Кому понравилось видео, ставьте лайки, ставьте пальцы вверх. Кому не понравилось, ставим дизлайка, пальцы вниз, то есть пишите мне в комментарии, ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео.
С вами был Никита. До новых встреч. Так. Ага.